Вот, весна. Всем привет. Моя доча. У нас такая весна, 12 апреля. И такие у нас уже деревья. Вот. Это абрикосы так цветут. Красиво цветут и красиво пахнут. Красиво пахнут. Хорошо, вкусно пахнут. И пахнут очень. Вот такая у нас трава. Такая, трава, вот такая у нас севка наша. Одна единственная собака. На, села. Круть-верть. Гончая. Вот такая трава у нас огромная. Большая такая травища. Вот. Даже вот тут есть покрупнее. Вот. Вот даже какая. Козам домой нарываю траву. Вот они во весь рост, там еще корни оставляю. Вот так.